Якби у вас було зараз 20 мільйонів гривень, куди б ви витратили ці гроші? В майбутнє. Я б вважала майбутнє ребенка, тому що це наше дисципліне майбутнє, наші діти. все. а що саме можемо порахувати з вами от саме куди? В випадку Я б хотіла, щоб можливо, за границею вона училась. У неї буде більше шансів роботи, також недвіжимість якусь купити. И просто отложить чтобы у нее были деньги но не просто так что там исполнится 18 и надо забирать нет надо чтобы она как-то понимала сумму понимала стоимость вообще денег как их тяжело зарабатывать а как вообще пояснить этой детине еще гроше зарубляются вашку они нужно объяснить даже сама понять ну то что мы вот даже наши родители объясняют вот тяжело зарабатывали деньги но и мы у себя в голове тоже блин деньги тяжело зарабатывать на самом деле есть очень много путей где можно деньги зарабатывать легко если это твоя любимая Моя работа. Если тебе нравится этим заниматься, деньги будут легко зарабатывать. Чем проще ты думаешь, тем проще ты все получаешь.